Преподобный Ефрем Сирин. Слезное моление. Слезное моление в четверг вечером. Вот снова припадаю при дверях владыки моего, прося, умоляя, поклоняясь и со страхом зывая. Ибо рабу, который сорешил пред своим владыкою, лучше не сбегать рук его, но оставаться в его власти. Внемли, владыка, сетованию моему, и прими слово прошения моего, какие приношу тебе я, пристыженный грешник. Излей на меня, бедного, по милости своей, хотя малую каплю обращения, чтобы иметь мне хотя мало усердия к исправлению себя самого. Ибо, если благодать твоя не просветит души моей, не буду я в состоянии видеть в себе страстей и нерадения. Увы, предвозобладавший мной грех нашел во мне пажить свою, и с каждым днем более и более унижает и погружает меня в глубину, а я, окаянный, не пристаю прогневлять Бога, не страшась оного неугасимого огня, не трепеща бессмертных мучений. Грех, обратившись в навык, влечет меня в совершенную погибель. Хотя сам себя обличаю и не пристаю приносить исповедание, однако же пребываю во грехах. Смотрю и не вижу, потому что прегрешаю в самом покаянии, не занимаясь развлечением дел своих, но виню покаяние свое. Как раб греха, и не хотя делаю худое, как воинствующий под властью греха, ему подчиняюсь. И, имея возможность бежать, плачу, дань этому царствующему во мне навыку. Радея о страстях беру оброки плоти. Знаю, что растление во мне усиливается, и как раб, как скоро прикажут, тотчас ему содействую. Избегаю будущей брани и, как пес на железной цепи, возвращаясь к дающему приказанию. Ненавижу грех, отвращаюсь беззакония, но пребываю в страсти, потому что обладает она мною, злосчастным и против воли покоряясь сластолюбию, по необходимости раболепству природе. Страсть купила себе мое произволение и источает на меня грех. Кипят во мне страсти, вопреки уму, садил мне их с плотью, и не терпят они разлучения. Спешу переменить произволение, и предшествовавшее мое состояние противится мне о том. Стараюсь, бедный, освободить душу свою, а злой взаимодавец вводит меня в большие долги, не напоминает об отдаче, но щедро дает взаймы, никогда не хочет брать обратно и желает только рабства и моего. Дает, чтобы обогащался я страстями и не взыскивает долга. Хочет отдать ему старый долг, а он прибавляет новый. Если же делаю себе небольшое принуждение и в страстях, то он, чтобы не зложить меня, придает новые страсти. И видя, что постоянное пребывание в долгу заставляет меня быть грешным, вводит в меня новое пожелание. И чтобы не исповедовался, ввергает забвение моих страстей. Встречая с новыми страстями и занятый ими, забывая о прежних. Дружусь с появившимися вновь страстями, опять оказываясь должником. Бегу к ним, как к друзьям. И взаимодавцам и опять обходятся со мной, как властелины. И я, который незадолго до этого старался получить свободу, ради них делаюсь дорого проданным рабом. Спешу разорвать их узы, и вдруг облагаюсь новыми. Спешу освободиться от воинствования в рядах их, и, как взявшись с них много даров, оказываюсь их домоправителем.
О, какая власть надо мной греховных страстей! О, какое господство злохитренного коварного змея! Действуя по природе, и он ходит в торг, дает залог, чтобы продать ум самому греху. Убеждает меня угождать плоти под предлогом употребления ее на служение душе. И, препобеждая сластолюбием и предавшись тотчас невыдержанному сну, совершенно лишаясь ее услуги. Когда молюсь, внушает мне мысль о каком-нибудь ничтожном удовольствии. И ею, как медной цепью, держит слабый мой ум. А если ум хочет бежать, не ослабляет уз. Так грех блюдет под стражей ум и запирает дверь видения. Злоба непрестанно наблюдает за умом, чтобы не пришел он в согласие с Богом и не воспрепятствовал продать плоть. Приводит множество препутанных помыслов, уверяет, что не будет на суде и вопроса о такой малости, что невозможно даже быть и видению о сих помыслах, и что все, подобно сему, предано будет забвению. Но я представляю пред взоры себе обличение свое и знаю, что угрожает мне наказание. Сим удерживает, сим связывает, сим продает и покупает меня грех. Сим вводит меня в заблуждение, сим льстит мне, подчиняет меня себе, потому что, как говорил апостол, человек плотен, продан под грех. Ибо грех, который во плоти моей, властвует над умом, и по причине моей вины, употребляя в действие плоть, ею обременяя душу. И если вознамерится кто поститься или пребывать в бдении, наложит на себя раны, грех посредством плоти, как собственность свою, обременяя душу цепями, и как овцу на заклане, и как высоко парящую птицу связывает ее, и как крепкого исполина посредством той же плоти отсекает руки и ноги. Не могу ни бежать, ни помочь себе. Увы, живой я мертвец, смотрю и не вижу. Весь человек стал псом, со мною разумным, обходится, как со скотом. Помилуй, душа, сама себя и поспеши прежде разлучения, чтобы не остаться нам за дверьми вместе с юродивыми девами, потому что смертным невозможно увидеть жизнь или помышлять о праведности там, где нет борьбы, в которой приобретаются жизнь и смерть, и где нет плоти, которой предается поруганию враг, препобеждаемый я немощью. Помилуй меня, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих. Ибо если помилуешь меня, освободив от жалкого недуга страстей, и если только помилуешь меня, то желаю быть послушным Твоей благости. Если сотворишь по множеству благости Твоей, то избавишь меня. Если зрешь на меня благость Твою, то спасусь. Уверен я, что возможно это Тебе, и не отрицаю сего. Знаю, что по множеству щедрот Твоих и грехов моих множество. Знаю, что Ты миловал и милуешь всех, обращающихся к Тебе всей своей крепостью. Исповедую, что я многократно пользовался благодатью Твоей, но после всего этого отринув благодать Твою грешил, как не грешил никто другой. Но Ты, воскрешавший мертвых, восстань и меня, мертвого грехом. Ты, исцелявший слепых, просвети омрачение очи сердца моего. Ты, избавивший Адама из уст змеевых, извлеки меня из тины беззаконий моих, потому что я принадлежу к числу овец Твоих и по своим хотениям стал пищей у львов. Грехи соделали меня псом, но с ленной благодати Твоей буду сыном. Брошен был я, как мертвец, но если восхочешь, очищусь. Знаю, что грешил, сведения умею за своими молитвенниками святых Твоих. Знаю, что превосхожу всякую меру грехами своими, но благость Твоя непреодолима. Ты, давший преимущество мытарю,
дай он и мне, который еще более делал худого. Ты, Господи, помиловал Закхея, как достойного, помилуй же меня недостойного. Волком был некогда Павел и унал овец стада твоего. Диким зверем был он и расточал овец. По благодати твоей стал пастырем, усердно ходившим за овцами. Знаю, что по неведению сделан грех, и как неведевший сподобился отпущения грехов и вящей благодати. Но ты, Господи, осудил мой ведение учиненный грех, помилуй меня по предбытствующей благодати твоей. Увы, увы, стыжусь тех, которые теперь уважают меня, чтобы не быть постыжденным пред ними за сокровенные грехи. Стыжусь родивших меня, чтобы со временем не осудили ни меня, давшего обет жить по-мирскому. Хочу стать подобной той вдове, которая долго, беспокоив судью, достигла цели своей. Безответному другу подобным хочу оказаться пред тобою. Пред благим и единым владыкою, чтобы обратил ты душу, плененную грехами. Тот просил хлеба на утоление голода, а я прошу душевного утешения. Тот просил плотской пищи, а я прошу воззвание души. Как благи и преблаги, услыши глас слезного плача моего, и обрати меня, чтобы принес я плод покаяния. Ороси запаление совести моей, обнови меня со страдавшего в греховных страстях, чтобы, освободившись от рабства, их приятно воздохнуть мне воздухом свободы и с радостью и весельем прославить благость твою. Знаешь, владыка, что мало утруждая душу свою, осмеливаюсь вещать это пред тобою. Знаю я, грешный, что был утробен ты, Господи, и хочешь, чтобы переменился я, но желателен тебе плод моего произволения, готов ты помиловать меня, ожидаешь моего на то расположения. Ибо, милуя, хочешь научить меня, и, прощая, желаешь соделать причастником царствия твоего. О, какое меня бесчувствие! Какая бедность моя! О, какая грубая и обземленевшая душа! О, сердце развращенное! Уста, исполненные горечи, гортань моя, гроб отверст! Почему не помнишь ты, душа, о неизбежном пути разлучения твоего? Почему не приготовилась к этому шествию? Почему безжалостно приближаешься к погибели? Для чего навлекаешь на себя вечные мучения? Что ты делаешь, душа, живя как несмысленно бессловесная? Увы, как я вместо света избираю тьму? Как это удовольствие, которое сегодня у меня есть и которого завтра не будет, предпочитаю вечным и неизреченным благом? Увы, как место солнцезрачной оной ризы, соглашаясь лучше облечься в ризу темную и черную, как предпочитаю царству ему мрачное веселье в аде. Увы мне, грешному, я один сведением добровольно налагаю на себя раны. Приди, душа, сама в себя, убойся Бога, угождай ему всякими добродетелями, чтобы не принять тебе в руки из его услубых наказаний. Возлюби Бога твоего и мужественно шествуй путем его. Уразумей, душа, что век сей подобен поприщу, и крепкие змеи всеми мерами усиливают одержать победу. Иными он бывает низложен и поруган, а иных сам низлает и предает поруганию. Одни обманутые им преодолеваются, а другие увенчиваются за борьбу с ним. Одни, вкусив от него горечь, достигают приятности вечной жизни, а другие, вкусив от него сладость, обретают горечь вечного мучения. Одни крайней нестяжательностью удобно приобретают над ним верх,
а других легко преодолевает от привязанности к земному. Для любящих Бога от всей души ничего не значит брань с Ним, а для любящих мир трудна и невыносима брань сия. Пойми, жалкая душа, что радость, роскошь и покой века сего исполнены печали и горести, а скорби, пост, злострадание доставляют незловолную радость и вечную жизнь. Обратись, душа, подвязайся в безмолвии, чтобы, когда придет час смерти и разлучения, не казаться тебе не готовой. Помысли, душа моя, о призвании твоем и о образе жизни твоей, каково твое шествие, для чего оно и до какого предела. Все достигали конца всего земного, и твой беззаботный будет конец.